Будь интересной Да. самой себе. Ну, интересно. Вот знаешь, когда ты внутри себя, да, когда ты задаешь вопрос, который реально тебе интересен, тогда ты, Да. это, знаешь, как это, ты соединяешься с собеседником, ты забываешь про себя, Да, и потому что все, это интересно. все, потому что тогда тебе интересно услышать, ну, да, вот это содержание, да, вот не просто слова, а что в этом содержится. Вот я веду сейчас марафон, да, вот у меня был тренинг и марафон, и называется он, знаешь как? Ты, наверное, ничего не знаешь. Знаю. Как? Достичь цели? Нет. Я забыла, я смотрела, честно. Нет, марафон ты не смотрела. Ты жила. Нет, потому что называется он «По щучьему велению». Еще чему? Там что-то было 500. Это не была то. одна фраза с марафона, о которой мы разговаривали с девочкой. И мы говорим, какая максимальная сумма, которую вы когда-то что-то покупали. И поэтому у нее говорит, так, ну ясно, так, 500 тысяч, как ты себя чувствовала при этом? Она говорит, ну как-то так спокойно. И потом мы пошли в эту фразу, насколько это реально спокойно, да, это действительно с этим работать? Или, то есть ее сумма реальности или в жизни больше 500, или 500 действительно ее потолок, понимаешь? Как мы узнаем, потолок или нет? Я пока не попробую. А как мы узнаем? Как мы узнаем? Да. Ну, наверное, в процессе каких-то реализаций. Каких реализаций? Каких-то будущих реализаций? И нынешних и действий, и стремлений. И вообще говорят, что самое главное то, как мы себя запрограммируем, то, что нам подсылает Вселенная. А как узнать потолок денег? Не могу сказать, вот лично касательно моих потолков, я превышаю все, что можно, поэтому мне мало. Раз мне мало, я ищу что-то новое, что можно получить, И превзойти. опять это слова, опять слова. Что Потолок я это делаю? то, подожди, нет, я у тебя разве спросила, что ты делаешь? Я спрашиваю, какой потолок? Какой потолок? По этому вопросу, какую самую большую сумму ты потратила сама лично из своих собственных денег в своей жизни? А за мой период жизни, или вот буквально даже за месяц, я на 300 тысяч накупила себе бриллианты. Нет, одну сумму. Целиком. Я купила сумку Hermès. Целиком сумму. Никакая, кому какая разница, что ты купила? Это не имеет значения. То есть сумма Которую ты единолично выложила. сразу за один раз, За один ну, раз. это было где-то 2 миллиона. 2 миллиона, это были личные твои деньги. Да, это были мои личные деньги, это самая большая сумма, потому что за время... Все, 2 миллиона. Вот твой потолок. Я могу больше. Ты тратила больше? Это уже были не мои, это Всё. были семейные. Все, вот, то есть, понимаешь, да? То есть то, что ты когда-то имела, самую большую сама ты отдавала лично наличку, это твой потолок. Не 10, не 100 миллионов, не 100 тысяч, да? А там в пределах, как ты будешь плавать, ну, Всё. это вот, поняла, да? Да. То есть ты могла бы говорить, и мы бы тебя слушали, но Да. это не работает. Да, А если... То есть это вещественно, это конкретно. я поняла. Вот и все. Поэтому, когда женщина говорит 500, как узнать, это реально ее потолок или нет, да? Она говорит, вот мы отдали 500. Но она говорит, меня это не... И как она добавила выражение, меня это не... Это у меня была уверенность. И вот тогда мы пошли в это. Это действительно ее уверенность? Или это, знаешь, такое, это так надо, это прям вот край надо, я это сделаю, но она испугалась. И тогда мы знаем, да, это ее потолок. То есть она действительно этого испугалась. Понимаешь? А если мы просто легко достаем, значит, у меня потолок выше. Но он действительно реально должен где-то быть. Понимаешь? То есть он физически должен был где-то бы быть. Потому что всегда то, что высоко, и это всегда то, что находится за гранью. Вот история. Буквально вот это было позавчера. Девочка, не буду говорить имя, она у нас на марафоне, я ее знаю много лет. И судьба ее очень интересная, где была, кем она была, что это было и сейчас. И мы о ней тоже много рассказываем. Сейчас на марафоне у них определенные задания. Вот, и она мне пишет, Вилечка, мы разговаривали в одном из... На одной встрече мы разговаривали про носки. Эмиль, ты же знаешь моего сына Эмиля, он оделся красиво и одел носки. Я говорю, Эмиль, но эти носки сюда не подойдут, иди одень те, которые новые я купила, эти не подойдут. И каждый раз я ему говорю, дело в деталях. Да, вот ты сейчас сидела, детали ведь ты свои. Да, вот, то есть вещи у нас как бы у всех красивые,
дело в деталях. И сразу ты такая чуйка, чик-чик-чик по этим, да, почему у тебя бриллиантик на зубе, да, зачем он уже не так виден, ну, да, не играй, не играй. Вот. И Эмиль, ты меня слушаешь Да. или будешь Да, нет, стесняться? я все. Как ты стесняешься, ты меня не слушаешь. Я слушаю. Но это невозможно. Можно или стесняться, или слушать. У меня получается одновременно. Не получается. Когда мы стесняемся около парня, мы его или любим, или стесняемся. Ну. А потом, когда мы стесняемся, мы хотим, чтобы он нас любил. А любить некого, потому что я стесняюсь. А когда я стесняюсь, я думаю о себе, а не о нем. И нахер ты ему нужна. Да. Круто? Поэтому переставай стесняться, а просто будь. Да. То есть мы говорили о деталях. Да, мы говорили о деталях, о деталях. А я забыла, Носки. о чем вообще. Носки, что носки, да. выделяете? Нет, это мы говорили про эту девочку. Да, И да, потом да. так далеко ушли. Да. И вот, значит, она говорит, представляете, мы говорили о носках хороших. Я поехала в магазин и смотрю, говорит, носки. 200 рублей носки. И я, пипец, я, говорит, купила носки за 200 рублей, и вдруг, говорит, я увидела, как я сжалась. У меня, говорит, было так некомфортно, и у меня был шок. Я когда понаблюдала за собой, что 200-рублевые носки у меня меня скорежило. И она под впечатлением ходила целый день на следующий, и она мне это рассказывает и говорит вчера мне. Представляете, у нас под телевизором стоит тумба. Я давно ее хочу поменять. Но я решила, что я хочу туда под камин такую штуку купить. Представляете, говорит, за 40 тысяч камин купить, это для меня ничего. А за 200 рублей носки, ну, и вот так работает наш мозг. И мы должны понять, почему. И когда мы это все определяем, да, понимаем, где наши границы бродят. Да, так Нашей оно и реальности. есть. Вот Деньги это про то, и что так я вам далее. сейчас, когда садилась, рассказывала, я могу это сделать сама, укладку, я дала деньги, мне жалко. Это дело не в том, сколько вы заплатили, дело в том, что мне не принесло это удовольствие. Если это касательно какого-то... Нет? Не того? Ты мне скажи, я заплатила, мне жалко. Да, я заплатила, мне жалко, потому что мне не принесло это удовольствие. То есть нам жалко, ты думаешь, только когда это... То Мне есть нам не кажется- жалко, когда это приносит удовольствие. Да, Ты вот она, думаешь? я думаю, что да, потому что это так же, как с носками, она купила их за 200, а за 40 тысяч она пошла и купила камин, ей это нравится. А тут Так твои же, носки как- тоже нравятся. Ну, И наверное, ей это... все равно жалко. Вот мне Дело тоже, не в мне этом. вроде нравится, но это не то. Это нужно. Я сейчас не хочу туда идти, это очень кропотливый разговор, но нас держат, как это, смотри, у камина есть, то есть представь себе камин за 200 рублей. Ну это же будет детский камин, Да. это не будет камин, да? То есть у нас есть даже для камина определенная сумма, которую мы можем отдать до камина. Ну. То есть позволение. Кто-то за миллион камин, кто-то за 40, да? Поэтому неплохо, не хорошо. Это так, как есть, да? Кому-то там за 500 носки, за 1500, за 3000 носки, нормально. Кому-то за 50 и вдруг 200, вау, это некомфортно. То есть есть проблема суть не в самих носках, а как у тебя там записано. Если тетрадь твоя стоит, как раньше было, 2 копейки, то если сейчас тетрадь там 350 рублей, понимаешь, да? Да, это Не в цене дело, а в записи. то, что у нас в голове. Конечно. И вот это нас пугает, то, что у нас в голове, а не записи. И если бы, в нашем обиходе, в соглашении были носки по 40 тысяч, мы бы спокойно их покупали, и они бы так, это было бы нормально. Понимаешь, а запись у нас, носки стоят столько не могут. И все, и у нас уже стресс. И мы постоянно живем в каком-то стрессе, потому что у нас есть чик-чик-чик-чик. Определенно. Эти вот полочки уже забиты какими-то цифрами или какими-то убеждениями. Ну, неважно, там, носки, переноски, там. И все. И вот наше море или там озеро, да, в котором всякие этикетки. И это все мы. Это, кстати, тоже верно. Ну, да, так оно и есть, все в голове. За счет страха мы не можем. И потом мы не можем, Мы да. не можем. Здесь делаем Поэтому так. мы не можем купить ни яхты, ни огромные Боимся. дома. Просто там запись, что это не для меня. И все. Да, Как носки вот. 200 Это не для рублевые. меня, точно. Когда ты говоришь, что это не для меня, почему не для меня? Все, не я говорю, это да, говорится. да,